Здравствуйте, дорогие друзья! С вами Татьяна Башмакова, канал «Ваша дача». И сегодня я вам покажу, как развивается лобелия. Те кустики, которые мы высаживали вместе. И чтобы можно было сделать вывод, сколько надо лобелии, чтобы украсить свой участок, если вы растения высадите правильно. Вот вашему вниманию три кустика, два синие и один белый лобелии, купленные весной. При правильной посадке, то есть когда мы растение высаживаем в глубокую ямку и раскладываем каждую веточку по кругу, как я вам показывала, вот один кустик, он состоял из нескольких веточек, вот так вот разрастается. Диаметр где-то около 25 сантиметров, а то и больше. В дальнейшем цветочки по мере роста, лобелия низкорослая, то есть не в высоту растут, а в ширину, вот так вот уже выкладывается в стороны. И соответственно, если сейчас сделать ту же процедуру, то есть пришпилить вот здесь вот сбоку кустик веточки пришпилить, то можно сделать еще большую ширину, если вам так необходимо. Поэтому учитывайте вот этот опыт, именно сейчас делайте пометки, что один куст лобелии может разрастись вот так вот сильно. Но один куст — это не значит одна веточка. Было 2-3 веточки уже подросшей лобелии, которые я посадила, именно разложив его по сторонам. Белый кустик, к сожалению, не так разросся, но он рос даже еще гуще. Вот здесь можно видеть, много очень высохло. Дело в том, что я поливаю лобелию не в сам кустик, а вот здесь вот так рядом, рядом с кустами. И видно, белый не хватило воды. Надо было лить прямо вот сюда, под куст, и часть веточек засохла, но не то, он был такой же высоты. Холодов лобелия не боится, а вот сейчас было где-то 2 недели аномальной жары, и аномальная жара вот это вот так подействовала. Возможно, белая слабее выдерживает жару, потому что с белой лобелией у меня это не впервые. Я надеюсь, мой опыт будет полезен вам, и вы успешно вырастите красавицу лобелию из малого количества кустиков, большие красивые плантации. Это очень несложно. А я с вами на сегодня на этом прощаюсь. Оставайтесь с нашим каналом. Будет много интересного. До новых встреч!